Лучшее лекарство от кашля — это черная редька. Покупаем редьку на базаре, отрезаем хвостик, он также будет нам ручкой. И режем примерно 30% отверху. Вот так. Получается 2 таких дольки. В нижней части редьки делаем такую вот круглую лагуну. Получилась вот такая чашка наподобие кокоса. Эту кокосовую чашку из черной редьки мы наполняем медом до самого верху. Меда ложим не жалея. И таким образом, настаивая мед на черной редьке, вы получаете прекрасное лекарство от кашля. И ваш кашель начнет утихать.